сейчас встречайте, на сцене появляются северные морские котики. Морская львица. Вот она красавица на сцене перед вами. Южно-американская морская львица по имени Ириска. С ней друг и тренер Михаил Андрук. Ее параметры 90, 60, 90. Нечто невероятное. Стойка на одном ласте. Ириска, ты просто супер, просто молодец. А у кого свободные руки? Аплодируем. Минуточку внимания. Ириска хочет услышать ваши аплодисменты. Нет сомнений, если кто-то из нас увидел бы такую парочку вечером на набережной. Тренеры! Ничего себе высоко. Достанет, да. Зрители, вы аплодируете дельфинам, ведь они аплодируют вам в ответ. Скажите, как вы считаете, достанут или нет? Не слышу. Тогда все внимание к мячам в воздухе. Выведены мяч на кончике носа. Агния прошла всю дистанцию. Это достойно ваших аплодисментов.
И даже это еще не все таланты наших артистов. Главный их талант – способность рисовать. И прямо сейчас на ваших глазах на свет родится настоящий шедевр. Шедевр готов. Мне кажется, просто обязан пройти вдоль первого ряда, чтобы все смогли насладиться этим величайшим произведением искусства. 100 рублей, 2, 200. Вот конкурент появился. 200 рублей, раз. 200 рублей, 2. 200 рублей за картину, нарисованную дельфинами, 3. Продано! Выходите к нам. Будем знакомиться. Иди. Проходите для знакомства на сцену. Давай. Картина достанется только вам. Проходите, будем знакомиться, и она уже почти отправилась в дом в вашу семью. Поднимайтесь на сцену. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, как зовут вас? Ольга зовут нашу победительницу. Откуда вы к нам приехали? Из Краснодара. Нам очень интересно узнать, Ольга, для кого картина или куда вы ее поместите? Картина будет подарком для детей. Будет висеть в детской комнате. И вас поздравляем. Картина достойно красиво украсит ваш дом. Друзья, аплодисменты провожают нашу победительницу. Ну а мы с вами продолжаем. И у нас по расписанию настоящий экшен. Гонки Формулы 1 на 1. Спортсмены дельфина на старте. Вы, болельщики, готовы? 3, 2, 1. Поехали! Первый заплыв прошел молниеносно. Болельщики, я вижу, вы не успели понять, что произошло. Не расстраивайтесь, впереди 2 горячих заплыва. Глядя на такой жаркий восток, если в будущем дельфины будут играть в футбол против...
посмотрите на наших артистов. Внешне не похожи на нас, говорить не умеют, но у них есть сердце, и это сердце способно по-настоящему любить. На крыльях мечты, на крыльях счастья. Настал лирический момент в нашем представлении, когда мы можем по достоинству оценить степень доверия между тренерами и их подопечными. А ведь задумайтесь, не существует ничего прекраснее на свете, чем два, которые находятся в одной стихии. Ведь именно тогда их сердца бьются в унисон, их души объединяются в одно целое. И ради этой любви дельфины возносят человека высоко в небо. И прямо сейчас, на ваших глазах, мечта станет реальностью. Нужно только поверить в мечту, поверить в то, что мечта возможна. Ведь человек всегда мечтал летать, как птица, высоко-высоко, и хотя бы на мгновение ощутить чувство свободного полета. Но только самое важное покоряли небеса. Можете, пока рядом с вами те, кого вы искренне любите.